Всем привет! Если смешать помидоры, огурцы, вареную колбасу, тонко нарезанный белый лук, морковь по-корейски, натертый сыр, вот такой грузинский соус, любой майонез на перепелиных яйцах, подсолить по вкусу, добавить немного хмели-сунели и все очень хорошо между собой перемешать. Теперь начинку распределить по лавашу примерно равномерно и скрутить это все в рулет. А рулет отправить в духовку, температура 190 градусов на 15-20 минут. И тогда у вас получится очень вкусный лаваш с начинкой. Готовьте на здоровье. До будущих встреч.